Разрушенные дома, десятки погибших и раненых, захватчики нанесли жестокий удар по украинским городам. Вашингтон дал добро, Украина применила атакамсы впервые от момента возвращения Трампа в Белый дом. Витков отменил встречу с Зеленским. В американской прессе пишут: Москва ведет тайные переговоры с Вашингтоном. Сицилийская мафия снимает шляпу перед бригадами Казахстана. В МВД страны заявили о сотнях преступных группировок. И многое другое. Самые важные и срочные новости. Эксклюзивные подробности вы смотрите информационный выпуск «Нехта». Оперативно о событиях в Украине, России, Беларуси и мире. Раньше и понятнее других. Все, что нужно знать сегодня. На фоне множества сообщений о возможном возобновлении переговоров Кремль в очередной раз продемонстрировал свое миролюбие. Страна-агрессор снова атаковала Украину, применив около 500 дронов и 500 ракет. В Тернополе в результате удара по 9-этажкам погибло 25 человек, из них 3 дети. Ранены 73, включая 15 детей. Есть люди под завалами. Повреждены 2 жилых многоквартирных дома, в одном пожар, в другом разрушение с 3 по 9 этаж. В Харькове число раненых достигло 46, из них 2 дети. Повреждены более 50 многоквартирных домов, супермаркет, школа, троллейбусы, предприятия, гаражі і много машин. Він прилетів і мене буквально вибуховою хвилею зіштовхнуло в коридор. Во Львове в результате налета возник масштабный пожар, повреждены энергообъекты и склады. Атакованы также Хмельницкая, Ивано-Франковская, Ровенская и Днепропетровская области. Из-за российского удара по энергетической инфраструктуре введены аварийные отключения света. Украина впервые за долгое время применила дальнобойные баллистические ракеты «Атакамс» по целям в России. Об этом официально заявил Генштаб ВСУ, назвав этот удар знаковым событием. Удар американскими ракетами вынуждены были признать в Минобороны страны-агрессора. По городу Воронежу противником были применены 4 оперативно-тактические ракеты «Атакамс» производства США. В ходе противоракетного боя российскими боевыми расчетами зенитной ракетной системы С-400 и зенитно-ракетного пушечного комплекса «Панцирь» все ракеты «Атакамс» были сбиты. В Москве утверждают, что не только сбили все ракеты, но и сразу же вычислили место пуска и уничтожили 2 пусковые установки с боекомплектом и личным составом. Версия региональных властей выглядела куда туманнее. Губернатор Гусев предупреждал только об угрозе дронов. Позже написал, что ПВО сбило несколько воздушных целей, но тип не уточнил. Контекст делает происходящее особенно важным. Еще недавно США фактически блокировали применение дальнобойных ракет по территории России. Associated Press сообщала, что ранее поставленные «Атакамс» у Киева вообще закончились, а новых не было с весны. Но к концу октября политика изменилась. Администрация Трампа сняла главное ограничение. И нынешний удар – прямой сигнал, что тылы страны-агрессора стали уязвимы. Вашингтон и Москва тайно обсуждают новый план окончания войны в Украине. Об этом пишет Axios. По данным издания, обсуждается документ из 28 пунктов в 4 больших блоках. От, собственно, мира в Украине до будущей архитектуры безопасности в Европе и новых правил игры между США, Россией и Украиной. С американской стороны в процессе участвует спецпосланник Трампа Стив Уитков, с российской Кирилл Дмитриев. Этот представитель Кремля прямо говорит: Москва чувствует, что ее позицию слышат и ждет, что план будет готов к следующей встрече Путина и Трампа. До этого момента, утверждает он, Вашингтон будет объяснять преимущества украинцам и европейцам. Но в Axios подчеркивают ключевую проблему. Никто не понимает, что именно в плане сказано о захваченных Россией территориях и как он соотносится с требованием Кремля отдать больше земель. При этом Уитков якобы уже обсуждал документ с секретарем СНБО Украины Рустемом Умеровым, но встречу с Зеленским в Турции внезапно отменил. Зеленский все равно туда поехал готовить активизацию переговорного трека. Наша команда существует благодаря вам. Поддержите ее, чтобы мы могли продолжать нашу работу.
Тем временем другое влиятельное издание «Политика» рассказало о другой тайной миссии. В Украину прибыла одна из самых высоких делегаций Пентагона за все время президентства Дональда Трампа. Министр армии США Дэниел Дрискл и начальник штаба генерал Рэнди Джордж приехали в Киев, чтобы говорить о самом чувствительном – возобновлении мирных переговоров с Россией и углублении сотрудничества по военным технологиям. Формально это рабочий визит, но по масштабу он выглядит как попытка перезапуска всего переговорного трека. Дрискл и Джордж проводят встречи с украинским военным командованием, чиновниками, а после должны встретиться и с Владимиром Зеленским. По данным источников «Политика», главный пункт повестки – поиск пути, который хотя бы сдвинет застопорившиеся мирные переговоры, несмотря на то, что Москва последовательно отмахивается от любых инициатив. Параллельно обсуждается крупный технологический проект. США и Украина пишут соглашение об обмене наработками в сфере дронов и автономных боеприпасов. Известно, что ранее оба американских чиновника публично восхищались украинскими боевыми инновациями. Есть и прагматичный интерес. США хотят закупить 1 миллион дронов за ближайшие 2-3 года, но это сильно выше возможностей американской промышленности. Украина же производит более 1,5 миллиона FPV-дронов ежегодно. Украина снова применила дроновые санкции против страны-агрессора. В ночь на 19 ноября жители Краснодарского края услышали серию мощных взрывов. Местные паблики пишут о попаданиях по Ильскому НПЗ, одному из ключевых предприятий региона. В районе завода были видны вспышки и слышна детонация. Власти закрывали аэропорты Краснодара и Геленджика. Оперативный штаб Краснодарского края признал лишь падение обломков БПЛА. По их версии, фрагменты беспилотника повредили частный дом, а еще один упал прямо в Ильске. НАБУ не планирует останавливаться на деле Мидаса. В ведомстве заявляют о новом расследовании. Директор Национального антикоррупционного бюро Семен Кривонос подтвердил, следователи ведут сразу несколько производств по поводу злоупотреблений при возведении укреплений, которые заказывала Полтавская областная военная администрация. По его словам, расследование уже вышло на уровень бывшего главы Полтавской ОГА Филиппа Пронина. Следователи устанавливают роль каждого, кто мог быть причастен, и проводят серию допросов и обысков. Кривонос подчеркивает, изучается не только исполнительская часть, но и решение руководства того периода. Есть и еще один тревожный момент. Пронин сейчас руководит госслужбой финмониторинга, и именно это ведомство, по словам главы НАБУ, в расследовании не помогло. В начале текущего года НАБУ направила туда запросы по оборонным закупкам, но не получила ни релевантных данных, ни даже попытки содействия. Подозрительно низкая активность, так описал ситуацию Кривонос в интервью «Свободе». Пока Дональд Трамп ведет войну с наркокартелями Латинской Америки, в одной из бывших советских республик организованная преступность расцвела пышным цветом. Во всяком случае, такое впечатление складывается от доклада министра внутренних дел Казахстана президенту страны. Ержан Саденов отчитался Касым-Жомарту Токаеву за 10 месяцев текущего года. По его данным, преступность в стране продолжает падать. Минус почти 5,5 тысяч правонарушений в год. Бытовые преступления сократились на 8%. Убийства сразу на 26%. Пойманы почти 1500 разыскиваемых. Изъято больше 30 тонн наркотиков. Закрыты 12 мошеннических колл-центров. Но главное, оказывается, за это время МВД ликвидировало, внимание, 185 организованных преступных группировок. Получается, Токаев, который 6,5 лет занимает пост президента, проморгал. Как страна превратилась в новую Сицилию? Или министр перестарался с отчетом? Думаю, наши зрители из Казахстана рассудят нас в комментариях. В Вашингтоне получил развитие один из самых громких скандалов года. Палата представителей почти единогласно проголосовала за законопроект, который обязывает Минюст раскрыть материалы по делу Джеффри Эпштейна, фигуранта, вокруг которого уже десятилетия ходят самые тяжелые подозрения. 427 голосов за, 1 против. Редкий случай, когда республиканцы и демократы сходятся почти полностью. Речь не о политике, речь о молодых девушках, которых эксплуатировали влиятельные люди. Мужчины с помощью денег и власти использовали девочек, некоторым из которых было всего 11 лет.
Трамп не раз публично открестился от Эпштейна. Я не имею к Джеффри Эпштейну никакого отношения. Я выгнал его из своего клуба много лет назад, потому что считал его больным извращенцем. Но, похоже, я оказался прав. А знаете, кто имеет? Билл Клинтон. Но недавно демократы вытащили на свет некоторые письма покойного. В них Эпштейн утверждал, что Трамп знал о девушках и даже проводил время с одной из жертв. Политика недавно сообщила, что в 2018 году Эпштейн пытался передать компромат на Трампа Путину. Якобы финансист просил экс-премьера Норвегии помочь ему выйти на российский МИД. Состоялась ли встреча, никто точно не знает, но сам факт попытки звучит как сюжет политического триллера. Все эти эпизоды ложатся на крайне нервный фон. По данным Reuters, рейтинг одобрения Трампа упал до 38%. Это самый низкий показатель с момента его возвращения к власти. И расследование по делу Эпштейна становится одним из ключевых факторов, которые тянут этот рейтинг вниз. В России снова появилось предложение укрепить семью методом кнута. Депутат Брянского парламента от «Единой России» Михаил Иванов заявил, что за развод нужно взимать штраф 40 тысяч рублей, а тем, кто вступает в брак, наоборот, предлагать по 20 тысяч. Логика простая до карикатурности. Денег в бюджете мало, значит, разводиться должно быть дорого. Россия – один из мировых лидеров по разводам. В прошлом году на 10 браков пришлось 8 распавшихся, но государство проснулось раньше Иванова. Пошлина за развод и так уже выросла в 8 раз, с 650 рублей до 5000. И власти тоже объяснили это заботой о семье. Отдельное спасибо за то, что досмотрели до конца. Спасибо за ваше доверие. Жду развернутых комментариев, лайков и репостов. Это важно для того, чтобы нас становилось больше. На этом пока все. Доброго вам вечера, до новых встреч и хороших вам новостей.